Отримує Стас Мирошник, дивоколодицький сільський будинок культури. Також диплом Билоського ступеня вручається Осипчук Вікторії, студентки мовчанської техніки банківської національної. Диплом! спонсора Александра Анатольевна Антоненко вручается Катерине Логвиновой и Стасу Мирошник дуэту Белоколовецкой сельского художника Большого ступа сегодня на культуре. Жанры хореографии не было еще в нашем районе таких мероприятий, которые бы собрали весь цвет культуры нашего района и города Волчанска и всего поселков из всего Волчанского района. Я представляю себе, что будет в следующий раз, если уважаемый депутат областного совета Александр Анатольевич будет организовывать такое мероприятие. Если у нас сейчас было больше ста участников на этом конкурсе, на этом фестивале, будет в два-три раза больше. В этом я уверен, и тогда я не знаю... Какие еще открытия мы сделаем на, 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 в этом мероприятии? Спасибо вам, спасибо Александр Анатольевич за подарок, который вы сделали Волчанскому району. И спасибо всем участникам, которые приняли участие и организаторам этого фестиваля. Спасибо. Спасибо за талантливые слова.